настоящий Джоэл — это Николай Костер-Вальдау из «Игры престолов». Джейми Ланнистер. Ты не смотрел «Игру Я не престолов»? смотрел. Я Ну, пока это что просто еще берегу. там гуляют фотки в сети, где он просто один в один Джоэл. Он по брутальности Джоэл. Да, Конечно, похож, Педро похож. Паскаль, он немножечко придает вот этой вот, не сладости, но он помягче, как будто бы. Да? Но по факту, вот, судя по первой серии, блин, он очень круто. Он мне очень понравился. Я его еще полюбила с фильма, в котором он с Николасом Кейджем играл. «Невыносимая тяжесть огромного таланта», кажется, он называется. Блин.